Дорогие братья и сестры, приветствуем вас с Днем Господним, всем шаббат шалом. Приветствуем и тех, кто будет слушать в интернете эти записи. Мы сейчас будем читать книгу Виланда «Стук в дверь». И сейчас молитва. Отче святый, во имя Иисуса Христа, Ты пребудь с нами Духом Твоим Святым, вразумляй, наставляй, направляй, вразумляй, Господи, чтобы мы могли увидеть себя, каковыми есть на самом деле, когда Ты будешь нас обличать и открывать именно те грехи, которые мы до этого времени не осознавали. Ибо Ты желаешь, Господи, готовить свой народ остатка к встрече с Собою. И весть к Ладикии, посланная в 3 главе Откровения, она говорит именно к Ладикии, к нам. Даруй каждому из нас принять эти вести лично к себе, дабы Ты мог работать с нашими сердцами. Благодарим Тебя, что слышишь и отвечаешь. Благодарим за это живое Твое Слово. Благодарим Тебя за этих вестников, которые Ты послал для нас, чтобы эти вести дошли до нас в эти дни. И благодарим Тебя, Господи, что мы живем в преддверии Твоего возвращения. Гряди, Господь Иисус, мы ждем Тебя и так надеемся на скорое Твое возвращение. Слава прими наш дивный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Мы повторим немножко прошлую тему. Тема называлась «Кому адресовано это послание?». Мы узнали, что эта тема прежде всего направлена руководству церкви. И Господь все время хотел, чтобы руководство эту весть приняли. Потому и написано «Ангелу Ладикийской церкви напиши». И мы также поняли, что ангелы церкви – это и есть руководство церкви. И это Божьи служители. Это служители, руководящие церковью. И также, как пишет Вестница Господня, Божьи служители символизируются 7 звездами, которые находятся Божьими, которые должны быть представителями любви Христовой. Звезды небесные находятся под контролем Бога. Он наполняет их светом. Он руководит и направляет их движение. Если бы Он этого не делал, они стали бы падающими звездами, так и служители. И вот мы видим, что Господь дает свет этим служителям, но если они этот свет не принимают, то они становятся падающими звездами. Венец из 12 звезд символизирует 12 апостолов. На голове, венец из 12 звезд на голове чистой жены символизирует 12 апостолов. И тут приводятся некоторые моменты, где эта весть именно обращена к руководителям церкви. Это Даниила 8:10 и Откровение мы читали 8 глава с 11 по 12 стихи. Также мы узнали, что именно руководителям Господь Иисус прежде всего адресует свое крайне важное послание. Если руководство, руководители поймут и примут это послание, то тем более рядовые члены церкви также примут с готовностью. И проблема не в том, что члены церкви неисправимы. Вина лежит не сколько на них, сколько на их руководителях. Их служители их не кормят. Это пишет Вестница Господня. И также мы узнали, что Бог хочет открыть нам неизвестный нам грех. И Он говорит: «Знаю твои дела». И также Он открывает, что ангел церкви не знает или не понимает своих дел или своего подлинного состояния. И также Он говорит, что обличая: «Я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды»,
И это говорит о том, что ангел церкви не знает или не осознает того, что он это говорит. И Иисус говорит о бессознательных словах, звучащих в сердце этих руководителей. И еще ты не знаешь своего подлинного состояния. Не знаешь не знаешь означает, что эти грехи неосознанны или не восприняты, или же провал не сознательной памяти, а невосприятия. И также мы э, узнали, что мы не знаем, потому что в наших душах из-за вины вследствие греха воздвигнут духовный эмоциональный барьер. И вот этот барьер духовно-эмоциональный нам мешает полностью довериться Господу, и чувство вины все-таки из-за греха, оно нас преследует. И в то же время Господь показывает, что это наша общая проблема, и мы все ответственны за нее. И также мы рассмотрели немного, откуда произошла эта проблема незнания. Как Адам и Ева согрешили, то первое, что у них появилось, это чувство вины, это был стыд. Потом вторым проявлением был страх. И третьим проявлением было бессознательное состояние, что Адам оказался неспособным осознать свою вину и исповедать ее. В итоге они сваливали вину на Бога. В конце концов, вина была свалена, обвинен Бог. И то же самое делала и Ева. И также мы узнали, если все-таки нам нужно признать, что вина за грех приносит неразрывно связанное с ним возмездие вечной смерти. И факт того, что наша биологическая жизнь продолжается в течение этого испытательного срока, является первостепенным свидетельством существования бессознательного механизма подавления, берущего свое начало в Эдеме. Если бы не было этого состояния незнания, то мы, наверное, все уже погибли. Но это для нас благословение. Но целью Бога, конечно, было, чтобы дать человеку возможность узнать покаяние и веру в Спасителя. И четвертым следствием греха было развитие вражды против Бога, когда они обвиняли уже друг друга, и именно Бога обвиняли. Со времени этого первого греха в саду человечество повторяет тот же трагический путь. Если у человека нет веры в Божественного Спасителя, который несет все бремя его вины, полное осознание вины убивает его. То есть мы узнали, что наш Спаситель несет все бремя вины, нашей вины, Он взял на себя. И это все пригвоздил на Голгофский крест. И теперь мы свободны от этого чувства вины. И в этом свете для нас это милость, что мы не сознаем глубины греха и вины. Это состояние незнания могло сохраняться вечно, если бы не должно было произойти второе пришествие Христа, и греху должен был прийти конец. Отсюда и ладикийское послание. То есть Господь показывает там, где вроде бы проклятие, но Господь нам все это оборачивает в благословение. И чтобы это состояние незнания, чтобы не сохранялось вечно, потому греху должен быть поставлен конец. Так, у нас тут Алексей и Вероника подключаются, при дверях стоят. Алексей, Вероника, мы вас приветствуем. Мы изучаем книгу «Стук в дверь». И вот мы остановились на этом месте и продолжим читать. По прошлому уроку, по прошлому занятию ни у кого дополнений нету?
Может быть, есть комментарии, дополнения, может, кому-то были какие-то откровения. Если есть, говорите, пожалуйста. Если нет, тогда я начну читать. Когда Адам и Ева скрылись от лица Господа Бога, они сделали это из-за того, что они скрывались также и от себя. Сознание нового для них чувства вины было, естественно, для них неприятным. Мы не можем переоценить травмирующие действия этого первоначального греха и вины на души людей. Они просто не могли посмотреть в глаза самим себе. По какой-то таинственной причине они ощутили себя нагими перед друг другом и перед Богом. Они были иными. Присутствие Господа Бога, ходившего в саду во время прохлады дня, внезапно стало для них нежеланным. Им хотелось, чтобы Он оставил их в покое. Его присутствие пробуждало в них неприятные чувства, которые им хотелось бы забыть. С тех пор так было человеком всегда. И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму. Римлянам 1 глава, 28 стих. Знание Бога подавлялось, потому что оно пробуждало невыносимые чувства вины, от которого человек стремился уйти. Таким образом, оно загонялось в глубокие тайники, то есть чувство вины. О подавлении его, как следствие греха, упоминает Павел. Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду человеков, подавляющих истину неправедностью. Ибо что можно знать о Боге явно для них, потому что Бог явил им. Но осуетились в умствованиях своих, и омрачилось несмысленное их сердце. Римлянам 1 глава с 18 по 21 стихи. Да, может сказать в этом месте кто-то, но все это касается людей нечестивых. Такие проблемы есть у них, а не у нас. Мы возрожденные христиане, и у нас нет таких проблем с подавлением чувства вины, как у них. Кровь Иисуса Христа уже очистила нас от всего этого. Но наш Господь, свидетель верной истины, говорит, что проблема неосознанного греха есть и у нас. Не знаешь, вот твое истинное состояние. Что-то задержало приход Господа, и уже десятки лет препятствует громкому кличу, несмотря на то, что мы такие искренние, возрожденные христиане. Вот до этого места есть что-то добавить у кого-то? Какие-то дополнения? Или еще дальше прочитаем, может быть, тогда что-то появится у вас. У Адама, согрешившего в саду, была проблема с враждой против Бога. Можем ли мы почти через 6000 лет после него иметь корень той же проблемы и не знать об этом? Помышления плотские – суть вражда против Бога, говорит Павел. Римлянам 8:7. Пока народ Божий не готов по-настоящему к принятию печати и завершению испытания, у них, несомненно, есть проблема. Если мы продолжаем входить в свои гробы, как и бесчисленные поколения до нас после Эдема, мы постоянно уносим нашу проблему с собой в могилу. Пока эта проблема не решена, народ Божий не может быть готовым жить пред лицом святого Бога без ходатая. Смотрите, еще раз возвращаюсь, я прочитаю это предложение. Пока народ Божий не готов по-настоящему к принятию печати и завершению испытания, у них, несомненно, есть проблема. То есть это у нас есть проблема.
Если мы продолжаем входить в свои гробы, как и бесчисленные поколения до нас после Эдема, мы постоянно уносим нашу проблему с собой в могилу. То есть это чувство вины неосознанного греха. И пока эта проблема не будет решена, народ Божий не может быть готовым жить пред лицом святого Бога без ходатая. Появилось у кого-то что-то сказать? Смотрите, все-таки проблема у нас есть, раз мы до сих пор здесь. Пока нет особого освящения, отказа от греха среди народа Божьего на земле, мы не можем полагать, что это отчуждение действительно преодолено. Скрытая вражда против Бога – вот корень нашей проблемы. Видите? Скрытая вражда против Бога. Мы не сознаем, что эта проблема у нас есть, но она, оказывается, есть. Именно она создала необходимость в окончательном искуплении. Но мы просто не видим этого. Это неосознанный грех. Мы подобны нашему возлюбленному брату Петру. Через годы после своего крещения и посвящения на служение, и после нескольких лет обучения у самого Христа, Петр не знал или не понимал своих скрытых побуждений. Когда Петр сказал, что последует за своим Господом в тюрьму и на смерть, он хотел сказать именно это. Каждое сказанное им слово, но он не знал себя. В его сердце были скрыты элементы зла, которые при определенных обстоятельствах проявились в жизни. Если бы он не был предупрежден об этой опасности, она послужила бы ему к вечной погибели. Спаситель видел в нем самолюбие и самоуверенность, которые могли превзойти его любовь ко Христу. Торжественное предостережение со стороны Христа было для него призывом исследовать свое сердце. Это «Желание веков», страница 673. Можно ли более ясно выразить словами то, что проблема Петра заключалась в неведении им своего сердца? А мы знаем же, сердце – это у нас не мотор, который стучит, а это разум наш. Когда наш Спаситель смотрит на нас сейчас, накануне нашего последнего великого испытания, что видит Он в наших сердцах такого, что нас осознать попью. Он видит в наших сердцах такого, что надо довести до нашего сознания. Когда Петр в итоге отрекся от своего Господа, он сделал то, что никто из нас не осмелится повторить, когда праведные должны будут жить пред лицом святого Бога без посредника. Петр просто заявил, знает Иисуса. Но теперь он с глубокой горечью осознал, насколько хорошо Господь знал его и насколько точно он прочитал его сердце, лживость, которая была неизвестна даже ему самому. И все же Петр был настоящим, искренним, возрожденным христианином. Слава Богу за то, что окончательные испытания еще не наступили. Кто из нас был бы на самом деле готов? Братья и сестры, я вас прошу, пожалуйста, я уже прочитала большой абзац. Вы так упорно молчите. Может, есть у кого что сказать, комментировать? Можно покомментировать? Да, сейчас Анатолий, брат Анатолий, тут кто-то вроде хочет зайти. Давай, говори. Ну что, мы видим, что здесь вот именно
речь идет о том, что мы вроде бы как хорошие христиане, но мы, если не задумываемся об этом, то нам кажется, что у нас все хорошо. И в этом-то вся беда, что когда мы вот сами же знаем, когда мы говорим, допустим, делимся этими истинами с братьями, сестрами, и говорим, что мы грех, у нас ничего хорошего нет, то это встречаем сопротивление, несогласие с этим. И это естественно, потому что мы, как и Петр, вот он считал себя хорошим, но чтобы нам узнать себя, мы должны как бы дойти до этого. Во-первых, чтобы у нас появилось это сознание, что мы должны задаться вот этим вопросом, как меня видит Господь, а не так, как я себя вижу. Потому что я не могу видеть себя так, как видит Господь. Я могу не знать своих там каких-то скрытых грехов, и мне может казаться, что я, в общем-то, такой нормальный христианин, все у меня в порядке. Не идеальный, конечно, но все равно неплохой. И поэтому об этом и послание к Ладыке говорит, что ты думаешь, что ты такой, что ты богатый, там, разбогатевший, но ты не знаешь на самом деле, какой ты на самом деле, что ты там, ну, значит, ты слепой, ногой и так далее. Поэтому только Господь может нам открыть вот это вот, показать наше состояние. Но об этом мы должны молиться, чтобы, просить Господа, чтобы Он это нам показал. И в этом нам нужно смирение, нужно нам вот это вот покаяние, чтобы было, когда Господь нам откроет наши грехи, вот тогда мы должны каяться. А покаяние — это значит изменение нашего ума. Вот мы знаем об этом, что покаяние — это не то, что там покаялся сегодня, а завтра опять вернулся к тому же. Это не покаяние, это просто как бы так, одновременно, временное такое может быть. А покаяние настоящее — это когда мы отдаем все Господу, и Он тогда в нас совершает эту работу, меняет наше мышление. И вот это метаноя, это изменение мышления происходит. Сами мы не можем этого сделать, только Господь может это сделать. Так вот, и поэтому здесь и написано, что проблема Петра заключалась в неведении им своего сердца. Вот. Когда Спаситель смотрит на нас сейчас, накануне нашего последнего великого испытания, что Он видит в наших сердцах такого, что надо довести до нашего сознания. Вот это очень важно, что если мы не зададимся этим вопросом, то мы просто будем просеяны. Если мы будем до последнего думать, что мы хорошие, у нас все хорошо, то об этом ясно написано, что просеивание как раз и вызовет непринятие вот этой вести третьего ангела, непринятие вести для владыки. Так что вот это вопрос жизни и смерти, я так хотел бы сказать. Вот такие вот мысли. Спасибо. Спасибо, брат Анатолий. Ну, можно я еще скажу? Да. Ну, вот здесь мы читали, что у нас живет неосознанная вражда к Богу. Вы знаете, да, вот когда мы делаем вот какой-то грех, мы понимаем, может быть, что это грех, нехорошо. Но мы не сознаем вот глубокого такого переживания из этого греха. То, что этот грех распинает Христа. Понимаете, мы как-то легко относимся к греху. И это говорит о том, что в сердце вот живет вот эта вражда к Богу. Так вот мы можем говорить, что мы любим Бога, а на самом деле
мы его не любим. И мы, так вот, Господь хочет нам это открыть. И Он показывает грехи какие-то наши, показывает наши грехи неосознанные, наше состояние. Вот. И мы, бывает, противимся. Может, не, ну, вначале в мыслях, может быть, противимся, нам не хочется вот этого влечения или поступать так Господь нас учит. Понимаете, это вот открывается эта внутренняя вражда к Богу. И мы должны вот также просить Бога, молить Бога, Господи, чтобы Он открывал вот эту вражду и нам не противиться, а благодарить Богу, что Он открывает, что мы даже, если мы осознаем, что мы не любим Бога, мы должны и признать, что мы Бога не любим. Вот. Понимаете, это вот, ну, Господь хочет смиренного сердца, сокрушенного сердца. Спасибо. Да, спасибо, но радостная весть в том, что это Он в нас производит это ощущение, когда мы Ему не сопротивляемся. И когда Он открывает, да, с благодарением принимаем это. Продолжаем читать. Первоначальный грех Адама и Евы был для Голгофского креста тем же, чем желудь является для дуба. Интересная выдержка. Еще раз прочту. Первоначальный грех Адама и Евы был для Голгофского креста тем же, что и желудь для дуба. Тем же, чем желудь является для дуба. То есть желудь для дуба чем является? Это его семя, да? Чтобы вырос дуб. А тут первоначальный грех, как семя, произвело Голгофский крест. Да, дальше. Семя недовольства Богом проявляется в словах Адама, возлагающего вину на него. Но Адам пришел бы в ужас, если бы полностью сознавал, как это семя вырастет в итоге в убийство Сына Божьего. Да. Он не был бы способен выдержать полное раскрытие реальных размеров своей вины. Жертва, принесенная в саду, очертила для Адама самые смутные контуры креста, ибо он видел предзнаменование о Христе в страдании невинного животного, на которого пало возмездие за его преступление по закону Иеговы. Это библейский комментарий, том 6, страница 1095. И он трепетал при мысли о том, что его грех должен пролить кровь непорочного агнца Божия. Эта сцена дала ему более глубокое живое чувство величины его преступления, которое не могло искупить ничто, кроме смерти Сына Божьего. Видите, где он только осознал величину своего преступления, а тогда не осознавали и не понимали, и не думали. Это выдержка из Духопророчества, книга, сейчас посмотрю символы, ПП, Патриархи и пророки, страница 68. Но полное осознание и греха, и вины... Что? Можно я скажу два слова? Да, давай, Анатолий, давай. Так вот, когда мы делаем грех теперь, переживаем ли мы вот так, как вот, осознаем ли мы, что этот грех распинает Христа и теперь? Понимаете, вот до какой степени наши сердца стали черствыми? Вот осознаем ли мы? И мы ну, я вот говорю о себе, сделал грех, ну как бы, ну да, осознаешь, что Христос за тебя умер, Он несет. Ну, как-то глубоко не осознаешь, что Он несет этот твой грех. А нести грех, это значит пойти на крест, быть распятым. Вот. И ведь Ему же мы причиняем вот эту боль.
боль причиняем теперь, делая грехи какие-то. Вот нету такого глубокого сознания еще и у нас, понимаете? Поэтому вот и говорится о вражде к Богу, что вот эта вражда живет в нас, неосознанная вражда живет в нас. Спасибо. Да, вот мы не понимаем, что значит для Бога вот это наш грех, когда мы грешим, и когда мы знаем, что мы согрешили, и мы так вот, как уже было сказано, брат Анатолий сказал, так, ну что, ну да ладно, ну постараюсь там, ну больше не делать, и такое. Мы должны понимать, насколько он страшен, этот грех, и что этим самым мы снова как бы убиваем Бога, и что Христос опять, Он, значит, проливает кровь, страдает за нас. Снова и снова мы Его распинаем вот своими грехами. Поэтому вот очень важно нам понимать вот эту вот тяжесть греха, какая она тяжкая, вот эта вот боль для Иисуса Христа, если мы, зная уже истину, и мы как произвольно грешим, или же вот не осознаем тяжести вот этого греха, да, это очень важно. Спасибо. Спасибо. Но вы также, конечно, слава Богу, что вы правильно сказали, но в то же время, смотрите, Адам был до того совершенный. И для него вот этот грех осознать, это действительно, оно пришло, осознание, глубокое осознание, живое чувство величины его преступления. И он наконец-то действительно понял, что кроме смерти Сына Божьего ничто не могло искупить. Но мы-то за 6000 лет греха, мы насколько уже очерствели, но тем не менее для нас благая весть в том, что вот, смотрите, чем ближе ко Христу, тем больше открываются наши недостатки, и у каждого из нас вот такое ощущение, иначе, что мы стали еще хуже, чем даже были в начале нашего пути. Но ведь это Господь открывает наше истинное состояние. И когда мы видим все это Его глазами, и тогда приходит у нас искреннее чувство осознания своей вины, своего греха и осознания этой жертвы. Но оно приходит постепенно, мне кажется. Танечка, давай. Я вот хочу сказать, что не знаю, может, я неправильно поняла, но когда вначале вот ты читала, то там ты читала, что из поколения в поколение, да, забирают вот этот грех, как там написано, в могилу. Я так поняла, что грех неверия, что грехи прощены, да, забирается в могилу. Вот именно вот этого неверия, что Бог сделал все. Нет, там уходят в могилу именно неосознанные грехи наши, что мы не осознали, не осознаем до конца, что фактически мы имеем вражду против Бога, даже если мы верующие. Но находится глубоко внутри нас. А вражда против Бога какая? Неверие. Это и есть вражда, неверие наше. Неверие или же такое состояние как бы в стопоре, что, как мы читали, что как Адам согрешил, третий момент, когда он уже не мог просто признавать грех, да. Просто страх там ты перечисляла, да? Да, первый да. Страх. Он стал просто, первый стыд, потом страх, а потом третий момент, он стал неспособным осознавать свою вину и исповедать ее. А четвертый момент, это против Бога. Смотри, ну вот это и перечисляется. Страх, стыд, страх. И потом, и оно приходит к неверию тому, что Бог простил, что тебя любят, ты прощен. Вот. Почему стыдно? Приходит стыд. Потому что вот от неверия от этого, что ты прощен, да, вот у него пришел стыд, потом страх у Адама. Я так поняла, не знаю, что вот это самый большой грех какой? Грех неверия. Что мы не верим в это. Ну, не знаю, может, я ошибаюсь, но я
так поняла все это. Тогда, сестричка Таня, Танечка, тогда надо будет просто переслушать еще раз и вдуматься надо в эти слова, потому что некоторые предложения читаешь, он окажется просто как бы не доходит. По нескольку раз надо читать, чтобы дошло. Но полное осознание и греха, и вины было сокрыто от провинившейся пары. Смотрите, полное осознание и греха, и вины было сокрыто. После того, как Адам и Ева вкусили от запретного плода, их наполнило чувство стыда и ужаса. Сначала они думали только о том, как извинить свой грех перед Богом, то есть оправдать свой грех перед Богом. Только они об этом думали. И избежать ужасного смертного приговора. Это говорит о том, что они были лишь предупреждены. Дух самооправдания зародился в отце лжи, то есть в сатане. Дух самооправдания. И проявляется во всех сыновьях и дочерях Адама. Вот почему, когда нас Господь через кого-то обличает или через Слово Божье, у нас первое желание оправдаться. То есть это дух самооправдания, это пришел от самого сатаны. К счастью, после грехопадения вина человека оставалась частично неосознанной, потому что если бы он осознавал ее полностью, это убило бы его. Отсюда и добрые слова Создателя. В день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. Бытие 2:17. Если бы Адам с Евой полностью осознали свою вину за происшедшее в саду, это убило бы их сразу же, как это случилось со Христом на его кресте. Пока он не пришел, никто ее полностью не ощущал. То есть пока не пришел Христос, никто эту вину не ощущал. Только не знавшего греха он сделал ради нас грехом. 2 Коринфянам 5:21. И Отец, не знавшего греха, Иисуса сделал для нас грехом. Настоящая причина, по которой мы делаем то или иное, часто бывает скрыта от нас, поскольку признание истинного мотива привело бы нас в ужас, и мы подавляем истину. Мы читали Римлянам 1:18. Подавляем истину ложью, как выразился Павел. Мы можем очень искренне считать, что действуем из чувства справедливости, когда в действительности нами может двигать жестокость. Мы можем искренне верить, что нами двигает любовь, но поступать из-за эгоцентричного стремления понравиться. Мы можем полагать, что действуем из чувства долга, хотя главным нашим мотивом является тщеславие. Мы можем верить, что мы надежно стоим в праведности по вере, когда на самом деле эгоцентричный интерес толкает нас на поиск личной безопасности, и в действительности мы под законом, не ведая подлинной новозаветной веры. Нам может нравиться воображать, что мы поистине охвачены любовью ко Христу, в то время как мы не понимаем, что есть широта и долгота, и глубина, и высота этой любви, и потому явно живем для себя. Вот, явно живем для себя и делаем именно то, что крест должен был сделать невозможным. 2 Коринфянам 5 глава, 14 по 15 стихи. Второе Коринфянам 5 глава. У меня вопрос тут есть. Я хотела это место прочесть. Тут оно написано «сравните» с тем, что написано. Я прочту, сейчас скажешь, хорошо? «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так. Если один умер за всех, то все умерли.
А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Давай, брат Анатолий. Вот тут мы читали, что если бы Адам с Евой полностью осознали свою вину за исшедшее в саду, это убило бы их сразу же, как это случилось со Христом на его кресте. Ну вот я не Да. совсем понимаю, как это... Но мы знаем, что они уже, ну как Христос, прежде сотворения мира, он был уже заклан, и был план спасения. И жертва Христа, она уже была как бы совершена, и поэтому Адам и Ева, они не умерли сразу. Вот, и вот, а как Ну здесь да. понять тогда это? Ну вот, по всей вероятности, эта жертва и дала возможность тому, что грехи как бы неосознанные есть, неосознанные. А если бы осознал, то действительно бы сразу умер. Вот. А так смерть сон. Вот. Можно? Можно? Дело в том, что Христос, Он же все грехи наши взял на себя. Все мы с нашими грехами были в Нем. И, естественно, чувство вины за каждый грех Он взял на себя тоже. Поэтому всю вину в полной мере испытал на себе только Христос. Вот Бог, мы вчера читали, вот сегодня тоже, да, немножко затронулась эта тема, что если бы мы уразумели эту вину, то мы уж бы не перенесли просто. Так вот, Иисус взял вину всего человечества, каждого человека. Поэтому вина наша была на нем. И он ее испытал, эту вину, как свою собственную. Как будто он согрешил, как будто он все эти грехи сделал. И он вот эту вину чувствовал. Поэтому произошел разрыв. Поэтому и, ну вот как вы сейчас только что прочитали, он и умер. Вина, наша вина убила его. Наши грехи убили его. Это просто это невыносимо. И мы говорили, что грешники, те, кто не примут Евангелие, те, кто не поверят Евангелию Иисуса Христа, их вина их сожгет просто. А те, кто приняли, Христос понес эту агонию, эту вину, этот пожар. Поэтому он и умер второй смертью. Ну вот, я думаю, так. Спасибо. Да, я понял теперь смысл, значит, что если бы они осознали именно, насколько этот грех тяжел, и он, ну как это сказать, ужасен, то просто у них был бы разрыв сердца, как у Иисуса Христа, они бы не смогли просто не то, что они бы умерли от того, что Бог бы их умертвил за это, а они бы просто не выдержали бы их, вот сердце не выдержало бы этого, поэтому они бы умерли. Вот я понял теперь. Да, поэтому они не умерли, что Христос взял вину, их вину на себя. И мы живем, грешим и живем, потому что эта вина на Христе лежит еще. Да, поэтому вот они и не умерли. Да, и мы тоже не осознаем, насколько этот грех, он ужасен и страшен. Ужасен, да, мы не осознаем, да, но мы живем. Это говорит о том, что Христос еще несет вину нашу на себе. А в конце он должен возложить все на сатану. Нас очистить от этого, от греха. И вину эту всю возложить на сатану. И 1000 лет он будет нести ее, а потом сгорит. Ну вот тогда, что мы читали перед этим? Вот эту неосознанную вину из поколения в поколение забирать с собой в могилу, да? Вот эту именно неосознанную вину свою.
Ну да, если человек не осознал и ушел в могилу, с этим Но грехом не уходит. так а выход тогда? Христос-то простил нам, все равно. Да, Для чего Он простил нам? Ой, извиняюсь, для того, чтобы мы не чувствовали эту вину, чтобы она нас не сожгла. Я так понимаю. Чтобы она именно нас не сожгла, и чтобы она дала пройти людям, кто будет жить во время скорби. Чтобы она дала им пройти, выйти вот это время скорби. Я так понимаю. а для чего время скорби будет дано? Вот как вы думаете, для чего время скорби будет дано? Ну, Оно будет дано только для того, чтобы открыть наше глубинное подсознание. Как Вайт пишет, это время скорби будет дано для верующих, это оно попалит все земное, что у нас есть. То есть самое-самое глубинное откроет. И мы не умрем, потому что мы будем осознавать, что вину понес Христос, но мы перестанем грешить. Мы тогда осознаем глубину греха. Хотя вину мы чувствовать не будем, но мы не будем грешить, потому что осознаем вот эту глубину греха, и нам уже не захочется грешить. Мы будем думать о Христе, что Он несет, что Ему причиняет наш грех. Мы больше будем заботиться о Нем, чтобы не согрешить, чтобы Ему не причинить вот эту боль и не похулить характер Его. Вот будет какая мотивация. Да, А чтобы время не скорби, осквернить святое имя Господа да, нашего. не сквернись это имя Божье, а великая скорбь будет дана для того, чтобы верующих попалить все земное. Буквально все. Понимаете? Поэтому давайте не будем смотреть на великую скорбь как на что-то страшное, но если Бог допускает, то это благословение. И 144 тысячи, мы знаем, они пройдут эту скорбь. Потому что не познают. Они в верхней горнице, да, это будут осознавать? Что? Ну, образно. Верхние горницы будут это осознавать образно, да? Ну, я не Ну, знаю, как помните, это будет выглядеть. перед Пятидесятницей, когда сошла на них. Может быть, я не знаю. Я как-то не задумался над этим. Ну и вообще мы же знаем все, что Господь посылает нам на нашем пути. Это все нам во благо. Это для того, чтобы очищать нас. Вот, поэтому и послание к Ладике – это послание любви. Некоторые видят и начинают расстраиваться. Но мы радоваться должны. Господь, как врач, дает нам, как любящий отец и врач, дает нам лекарство, потому что Он любит, и Он видит. Поэтому все, что в нашей жизни происходит, это благо. И как раз-таки великая скорбь и будет благом для народа Божьего. Это сел плавильщик очищать. Вот так. Ну, как написано в Малахии, что ли? И сядет переплавлять сынов Левия, как золото. То есть, понятно, чтобы очистить всякую примесь земную. Вот От всех это для шлаков. этого будет и великая скорбь, да. Да, от всех шлаков останется. Очистить должно. Что земное, все должно быть у нас очищено. Все. Да, и он сказал, что я не хочу, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Да, и когда мы это осознаем, это такая, как я могла так поступить, например, вот что сделала так, как я могла вообще так поступить. И осознаем, как это тяжело Господу нашему, как Он может вообще все это нести на себе. Да. Аминь.
Мы сегодня узнали, что если бы не милость Божья в том, что Он все-таки от нас сокрыл величину этого греха, и когда Дух Божий коснулся нашего сердца, и Христос вошел в наш разум, в наше сердце, и Он тогда постепенно начинает нам открывать наше истинное состояние. И Он работает до тех пор, пока открыл один грех, человек не осознает, занимается самооправданием и думает, что такого я сделал. И вот так само с посланием Ладикии. И в то же время у него есть лекарство. Ну что, на этом месте, наверное, остановимся. Скоро уже 8. Давайте помолимся. Кто желает из группы помолиться? Если не желающих, тогда помолюсь. Наш милосердный Господь и Бог, Отец наш Небесный, как велика Твоя милость и любовь к нам. Мы так благодарны Тебе, что Ты снизошел к нашим немощам, к нашему истинному состоянию, и Ты скрыл от нас всю глубину чувства вины и открываешь нам грехи понемногу, чтобы нам не умереть, и чтобы мы могли осознать этот грех и раскаяться, что истинная причина в том, что это мы убили Тебя. Грех наш убил Тебя, Господи. Даруй же нам, каждому из нас, осознать всю глубину соделанного греха и соделанных поступков наших, как это произошло и с Адамом, когда он осознал уже глубину и величину его преступления. И он понял, что кроме смерти Сына Божьего ничто не могло его искупить. И то же самое и нас. Благодарны Тебе, что Ты на себе понес все чувство вины и освободил нас от закона греха и смерти, даровал нам закон Духа жизни. И сегодня мы во Христе спасены. Мы искуплены Твоей драгоценной кровью и посажены на небесах. И сегодня мы имеем Христа, Спасителя нашего, в нашем разуме, в нашем сердце, который является упованием славы, Христос в вас. Благодарение, Господь, что мы имеем эти радостные вести на сегодняшний день. Как же мы должны быть счастливыми на этой земле, все, кто вкушает эти драгоценные вести. Потому Ты оживляешь нас, и Дух Святой, Учитель праведности, доносит нам эти глубокие мысли, которые были открыты братьям Джонсу и Вагнеру и другим братьям, которые приняли эти вести и принесли их к нам. И сейчас также благодарна Тебе за брата Виланда, через которого также Ты многое нам разжевал и открыл. Прими всю благодарность, хвалу и честь, наш великий дивный Бог, и достигни сердца народа Твоего. Достигни, Господи, и даруй нам искреннее, истинное покаяние, корпоративное покаяние народа Твоего. Ибо мы согрешили все, Господи, и мы осознаем и признаем этот грех, что это мы убили Тебя. Но